Привет, друзья, с вами я, Ваня, и мы сегодня будем играть в Майнкрафт в моем мире, самом крутом. И мы сегодня пойдем вон в тот лес загаданный. Я себе вот такой вот меч прихватил и кирку на всякий случай. Ладно, пошли. Лите. Так, стрелка вперед, ты даже не знаешь, что это. Так, а это назад, видимо. Ладно, пошли. Аккуратненько. Могут быть еще монстры. Да, знаю. Это же зомби. О, тут целый лагерь расположился. На, а это кто? Даниэль, наверное. Опа, на, тут еще один. На. Фух. Что? Это пещера? Фух, тут монстры есть. Фух. Там, наверное, это странник. Ладно. Оуч. Еще умру. О нет, еще умру. Бежим. Бежим скорее в пещеру. Бежим. Давайте в пещеру скорее. В пещеру залезаем. Залезаем. Фух. Это было жестоко. Ладно, я не знаю, что я строю сейчас. Видимо, какой-то херобобин. Ладно. Ладно. Все, пошли. Пошли в лагерь. Там кроватки есть. Ура, Даниэль. О, Даниэль, ты что так пузато выглядишь? Даниэль, что ты такой пузатый? Зомби! Ну-ка, надо пузик сломать. На, все, сломал. На, ура, сломал. И тебя я сломал. Все. Да, ау, куда ты меня отбросил? Ауч, ай, я горю, я палец на костре. Ну ты даешь. На, ура, ебой, давайте наденем шляпу по лбу, там зомби с мечом. А ну-ка, на, получай, на, ебой, победил. Ауч, я тебя не вижу. На. Все, ладно, друзья. Мы бежим в лагерь скорее, пока нас никто не убил. Фух, скорее. Бежим. О, ладно, давайте его убьем. На. Ауч. На. Ау. Он меня убил. Как? Скорее. О, в этом лагере возродился. Ладно, побежали за нашими ресурсами. Вот они. Подбираемся. Скорее. Моя морковка. Меч. На. Отомстили ему. Есть. Круто, да? Фух. Убили. Мы весь все подобрали. Давайте на нее. Ой. Что я нажал? Вот так. Ладно. Давайте скорее поспим. Поспим. Так. Вот. Все, мы легли спать. Фух. Серия будет еще долгая. Ладно. Эй. Не могу встать. Все. Вот так вот. Фух. Круто, да? Ладно. А это что еще? Давай-ка. Это монстр! На, я знаю, я помню тебя. Ты из Роблокса, да? Ау. Ты кто? Зомби горящий. Ой, иди вон. Вон у меня. Фух, меня почти. Фух. А что заметил этого монстра? Зомби, точнее. Так. Тут еще один монстр. Надо его убить. На. Блин, ее просто это. Ладно. Жаль еще. Так.
Кто это? Кто это? Может, черное дерево? А, нет, это монстр. На, срубаем ему голову еблой. Все. Ладно, давайте теперь наденем трубку на башку свою. Ладно. Опа. Все. Нас теперь боятся. Так. Лес, конечно, жестокий. Ладно, давайте все-таки снимем тыкву. Ладно, давайте на дерево поднимемся. Эй. Блин. Опа. Эй, сказал опа. Опа. Эй. Ну-ка. О. Опа. Ебой. Че не могу ставить? Ладно, давайте голову на голову. Блин, мы не можем. Ладно. Так. Ты на крыше, тут монстр. И надо этот камень сломать. И мы хотим нашего престижника. Опа. И тело давайте сломаем. Опа. А это тоже плохой. Ну ладно. Так, ломаем ему башку. Давайте поставим. Может, наш будет. Опа. Нет, это тот монстр. Ауч! Ауч! Господи, ну не убить. Ну ладно. Вот. Ауч. Все. Ладно. Все, друзья. Вот давайте его убьем. Все. Ебой. Загостили. Пошлите в наш лагерь. Так, вот он. Ауч. Видишь, как сейчас бьет? Сюда ломается. Так. Съедим морковку. Зомби выпало. Ладно. На. Вот точно вам. Вам, короче, знаете что? Видевается. Видите? Вон. Там, да, это я строил. Ладно, мы сейчас вот в этом лесу. Надо всех монстров убить. Ну как это сделать? Вау! Ну да, укрытное место от меня. Да, укрытное. Ну, бяк. Ты. Ладно. Мы сейчас будем заканчивать. Только всех монстров что? А, вон он. На дереве сел. Ха. Так, как его? Как до него добраться? Опа, так, нет. Получается. А как тогда? О, вот так вот. О. Все. Значит, сейчас тебя сломаю. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Есть. Ну все, мы, по-моему, со всеми справились. Здесь. Может, он восстанавливался еще. Но я не знаю, где еще. Не, ауч, спал. Ладно. Ну что, мы сегодня этот видос продолжаем, мы его сейчас закончим. Спасибо, что посмотрели видос. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. И хотите вы серию про Roblox как Crash 2? Я думаю, вы в это уже играли. Но подписывайтесь на мой канал, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Пока!